Через несколько минут в Доме дружбы народов Республики Коми состоится презентация документального фильма «Католиков. Начало». Съемки картины проходили в Москве, Егорьевске и Новосибирске. Над фильмом трудились режиссер, документалист, уроженец Сыктывкара Никита Белоусов, продюсер Дмитрий Кропотин и другие. Сейчас с нами на связи из Дома дружбы народов моя коллега Наталья Юрина. Наталья, здравствуйте. Много ли людей пришли на премьеру фильма про Александра Католикова? Евгения, здравствуй. Действительно, в Доме дружбы народов сегодня будет многолюдно. Показ документального фильма «Католиков. Начало» запланирован на 17:00. Люди находятся пока в фойе. Сейчас в зал никого не впускают. В числе первых, кто увидит картину, будет делегация Московского педагогического государственного университета. Именно в этом вузе 60 лет назад начинал свой профессиональный путь Католиков. Картина посвящена студенческому периоду жизни Александра Католикова с 1961 по 1966 годы. Это лишь малая часть большого жизненного пути героя. Однако именно за эти 5 лет в Москве Александр Католиков смог заявить о себе и вокруг себя собрать последователей и единомышленников. При работе над фильмом авторы провели множество консультаций и бесед с родными и близкими педагога, в том числе и с супругой легендарного Сан Саныча Лией Плаксиной. Документальная картина погрузит зрителя в атмосферу 60-х годов. В картине есть и архивные, и современные видеокадры, а также представлены документы и фотографии из архивов. Фильм был создан по инициативе организации «Землячество Коми» в Москве при поддержке постоянного представительства Республики Коми при президенте России в рамках реализации межрегионального просветительского проекта по увековечиванию памяти народного учителя СССР Александра Католикова в Московском педагогическом государственном университете. Отмечу, что те, кто не сможет попасть на презентацию фильма, картину смогут посмотреть дома. Документальная картина уже опубликована на YouTube-канале постоянного представительства Республики Коми в Москве. Евгения, передаю слово. Спасибо. Напомню, в Доме дружбы народов работает моя коллега Наталья Юрина. Ну а прямо сейчас мы прорвемся на рекламу.